Привет! Приветствую вас, мои хорошие, на канале Таро Сила Духа. Я Алена. И сегодня, как обещала, запускаю серию раскладов на оракуле, который сделали авторы на базе игральных карт. Такой получился у них своеобразный оракул. Оракул для предсказаний. Называется «Красные и черные бриллианты». Автор Бухтеева Анна. Прекрасный оракул, прекрасно работают карты. Я даже их попробовала уже в личных раскладах. Итак, сегодня у нас с вами расклад «Что стучит, что гремит, на пороге, что стоит». Итак, мои хорошие, за личными раскладами на картах Таро и также точно вот на этом предсказательном оракуле обращайтесь, пишите в WhatsApp, девочки, пишите в WhatsApp, всем отвечу. Только не звоните. Очень часто, поскольку мы с вами общаемся через интернет, у нас с вами разные часовые пояса. Поэтому получается так, что клиенты мне звонят и в 2 часа ночи и так далее. Сами понимаете, не очень это приятно. У вас там 12 часов дня, а у меня 2 часа ночи, например. Поэтому пишите. Всех жду на личные расклады. Есть глубокие расклады, есть экспресс-расклады по приятным демократичным ценам. И сейчас еще добавляю расклады вот на игральных картах. Итак, что стучит, что гремит, на пороге, что стоит. Ваше прошлое. Что было в вашем недавнем прошлом? То, что еще живо и откликается. Вот по этим 2 картам вы поймете, для вас ли сегодня расклад. Что происходит вдали от вас? События вашей жизни в течение ближайших 2 недель. То есть стучит, да, уже. Вернее, даже на пороге стоит, я бы так сказала, да. События в течение ближайших 2 недель – это то, что у вас на пороге. События через 2-4 недели в вашей жизни. События самых-самых ближайших дней. 10 дней до 30 дней, до месяца. События в течение следующей недели. События через 1 месяц. Ну и события через 2 месяца в вашей жизни. То есть мы смотрим. А давайте еще добавим через 2 месяца и отдаленные события. События, которые в вашей жизни могут наступить через 4-6 месяцев. Итак, у нас получается расклад до полугода. Ну что, начнем смотреть. Начнем смотреть ваше прошлое, для того, чтобы вы поняли, ваш ли это вообще расклад. Ну, девочки, здесь дела. Дела, работа. Я так понимаю, деловые встречи, сделки, контракты. У кого-то недавно состоялась сделка купли-продажи. И это не то, что вы что-то купили, а хотя, может быть, и вы купили. Да? Здесь вплоть до покупки-продажи недвижимости, автомобиля. Ну, крупное такое, да. Кто-то из вас может работать в банке просто-напросто, девочки. Это не то, что вы большими деньгами владеете, а вы деньгами занимаетесь. Это может быть сфера финансов, подсчета финансов, да, все, что связано с профессиями экономист, бухгалтер, работы в банке и так далее. То есть вы считаете, либо вы считаете деньги на постоянку, да, проверяете какие-то договоры, документы, либо вот в вашей жизни недавно состоялась какая-то крупная сделка, в ваших руках были большие деньги, то есть, допустим, вы собирали и на покупку квартиры себе насобирали. Кто-то здесь выиграл недавно в лотерею. Кто-то недавно выиграл в лотерею или получил, ну, какое-то наследство, да. Да, также недавно здесь кто-то мог устроиться на новое место работы, где вам сулят большую зарплату, или вы уже начали ее получать. Ну, что еще тут в вашем прошлом было? Здесь, возможно, в недавнем прошлом у кого-то случилось неожиданное проявление внимания от мужчины, от, так скажем, того, с которым у вас еще ничего не было, или недавно проявился мужчина, который долгое время сидел в тишине, не проявлялся к вам. У кого-то, может быть, случилось приятное интимное свидание. Тоже, девочки, не так давно. И в чем основная суть этой карты? Это неожиданно было для вас.
Ну, то есть мужчина проявился сам. Неожиданное проявление. Что еще в прошлом у вас было? Здесь могли быть проблемы со здоровьем. Либо у вас, либо у ваших близких. Вы могли присутствовать на каких-то печальных мероприятиях. Девочки, не буду говорить, да? Своими словами, ну, поймете сами, да. Здесь кто-то мог в больничке даже полежать или навещать кого-то в больничке. Либо просто состояние бессилия, апатии. Вот, например, я сегодня проснулась с такой головной дикой болью, что я решила, не хочу начинать этот день так, съела таблетку и еще легла поспать. Вот, ну, что-то вот здесь такое. Ну что, мои хорошие, узнали себя? Если да, то расклад сегодня для вас. Давайте будем смотреть. Вот, хочу положить для вас триггером вот эту хорошую карту. И пусть она работает на вас. Ну что, давайте смотреть, что происходит вдали от вас, что уже происходит сейчас, а вы можете не знать. Вдали от вас кто-то сожалеет о каких-то утраченных возможностях. Значит, о чем здесь может быть речь? Кто-то сожалеет о том, что вы ушли с того места, где вы работали, то есть вас потеряли как специалиста. Дальше здесь кто-то за вашей спиной может сожалеть, что предпочел какую-то свою стабильность, зону своего комфорта, отказавшись от вас. Еще что здесь может быть? Здесь кто-то жалеет, что вы из-под носа увели сделку какую-то. То есть кто-то хотел, допустим, приобрести ту же квартиру или ту же машину, что и вы. Это получилось сделать у вас. Что там еще за вашей спиной происходит? Вдали от вас, вдали от вас. Вдали от вас. Нет, там реально кто-то очень печалится. Человек, который вам знаком. Сейчас узнаем, как он вам знаком, да. Печальное событие происходит в жизни у человека. Там и какое-то и безденежье, и такая, знаете, яма безденежная, и про болезни, и про депрессии речь, про какие-то навязчивые состояния, про трагические мысли, да. Что-то происходит очень грустно. Кто вам этот человек? О ком там речь? Кто вам этот человек? Мужчина. Ну, мужчина взрослый, серьезный, ответственный, мудрый. Возможно, это ваш верный друг. Да? Скорее всего, это мужчина семейный или такой, знаете, был в браке. У него... Он карьерист. Может быть трудоголиком. Серьезный, идейный, ответственный, общительный. В общем, здесь что-то вот такое происходит в жизни у мужчины. Это трифовый. На этого мужчину вы можете загадывать, допустим, когда смотрите расклады. Вот такая информация вышла. Так, смотрим ближайшее событие в течение недели следующей. Угу. Ну, тут вас ждут деловые поездки. Поездки на работу, поездки с работы, кого-то ждут командировки. Состояние у вас будет активная жизненная позиция, да, такая полна сил, полна энергии. Хорошо будете выглядеть. Будет ощущение, что я женщина, которая знает себе цены. Ну, у вас тут, мои хорошие, реально отыграется. Многие вот или новую работу потому что получили, или там машину кто-то купил, да. Что-то вот такое, такая некая самоуверенность, ну и деловитость, деловые поездки, деловые дороги. Угу. Беспокойство какие-то по поводу сердечных дел. Сомнения, неспокойная такая любовь, сомнения, печаль, временное разногласие с мужчиной, от которого вы ждете проявлений, возможно, вот с этим же самым, который недавно проявлялся. Здесь такое некое беспокойство в любви, либо просто волнительные мысли о том, где он там, почему не пишет, или еще что-то вот такое. События это ближайшие недели. Дальше смотрим события ближайших 2 недель. Ближайших 14 дней. Ой, как здорово. Но здесь любовные дороги, любовные свидания, хорошие деньги, рабочие вопросы, рабочие моменты. Здесь, девочки, кто-то из вас может пойти на собеседование и получить хорошее предложение по работе. Неожиданное предложение даже по работе, если вы ищете работу, да. Вас даже в том числе могут принять на работу.
Тот, кто уже работает, да, есть свое дело или ну, должность по найму, здесь хороший денежный поток. В ближайшие 2 недели хороший денежный поток. Кстати, если кто-то ищет работу, действительно, то помочь вам в этом вопросе может женщина, терпеливая, часто замужняя, такая усидчивая, да. Женщина это эмоционально открытая. На сегодняшний день она уже может являться мамой, бабушкой, женой, сестрой. Ну, вот такая добрая, добросердечная женщина, которая состоявшаяся. Может быть, вот такая именно женщина предложит вам хорошую работу или порекомендует вас куда-то, да. Дальше. Здесь еще что можно сказать? Здесь у нас, девочки, если для семейных девочек вас ждут домашние хлопоты и рабочие встречи, да, забота о семье, много-много семейных дел и рабочие встречи. Тут еще, мои хорошие, есть такое ощущение, что тайный мужчинка, да, для замужних дам. Здесь могут быть поцелуйчики, объятия, да, тайные любовные встречи. Почему говорю тайные? Потому что вот она, тройка червей здесь лежит. Может быть некий любовный треугольник. Можете возлагать надежды тайные на мужчину, с которым вы не можете быть мужчина, который на расстоянии от вас, кстати. Здесь вы можете тревожно ожидать весточки, проявления любви какого-то мужчины, да, который, так скажем, третий, да. То есть здесь, ну, для большинства, наверное, все-таки замужние девочки или девочки, которые в отношениях, или, мои хорошие, если вы свободны, то за несвободного мужчину речь. За несвободного мужчину речь. Ну, чем дело-то кончится, чем дело покроется все-таки. Здесь есть между вами женщина. Скорее всего, между вами есть женщина. Это может быть, допустим, он находится под влиянием какой-то взрослой женщины. Он, мужчина, не совсем самостоятелен, находится под влиянием какой-то взрослой женщины. А с женщиной он с этой связан родом деятельности, скорее всего. С женщиной он с этой связан родом деятельности. Еще у кого-то из вас могут проиграться неприятные разговоры, конфликты с женщиной такого, ну, среднего возраста или старшего возраста. Женщина может быть начальница, ну, такая достаточно злобная, да. Женщина может... Здесь можете даже кто-то из вас поехать в командировку с коллегой или со своей начальницей, которую вы считаете, ну, как не сругнуться, девочки, змеей считаете. Вот что здесь еще может быть. Но больше все-таки у меня проигрывается болезненная сердечная привязанность, переживания по поводу мужчины. И вот в течение недели, и в течение 2 недель, и плюс дела, работа. Но в делах-то, девочки, хоть все хорошо. Хотя есть какая-то змеюка, которая может портить вам настроение. События через 2 недели. А вот тут уже, девочки, абсолютно точно. Вы не управляете событиями. Вами манипулируют. Манипулируют в какой сфере? Здесь валет этих червей выходит. Мужчина романтичный, достаточно капризный. На вид он мягкий, маменькин сынок. Отсюда мы предполагаем, что вот здесь речь про мужчину, который находится под влиянием матери. Может, вот эта женщина, его мать может быть. Мужчина вам достаточно близок, но потворствует своим желаниям. То есть здесь любовные муки из-за мужчины, который вами может манипулировать, потакая своим капризам и желаниям. Еще здесь, девочки, у кого-то проиграется ребенок, ваш ребенок, если у вас есть сын, сын такого, ну, подросткового возраста, да, подросткового и постарше, вами манипулировать может ребенок, вы можете переживать из-за него, из-за того, что он вот потакает своим капризом, не думает о своем будущем. Вот здесь что-то вот такое может быть. Дальше. События через месяц. События через месяц. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Здесь, девочки, эмоциональные качели. В любовной сфере эмоциональные качели. Здесь, вот знаете, то, что называется поднять до небес,
подняться до небес и упасть на землю. Любить так любить, летать так летать, падать так падать. Здесь может быть счастье, здесь безумная сильная любовь и привязанность, да, близкий, ну, родной человек, интимная близость, семейные ценности. Кстати, здесь вы можете просто-напросто погулять на чьей-то свадьбе. Вот. Ну и здесь все-таки со сферой сердечных дел, со сферой личного счастья связаны какие-то переживания. Или это переживание за близких ваших родных, за членов вашей семьи. Слезы лить можете из-за членов вашей семьи. Больше все-таки я бы здесь сказала эмоциональные качели в любовной сфере. В любовной сфере. И скорее всего, да, ну то есть это когда, допустим, может рождаться в вас надежда на счастье и разбиваться может вас эта же надежда. И все это может происходить в казенном доме. То есть, знаете, как роман на работе. Вот что-то вот такое. Но это все-таки не Таро. Как говорится, я и так читаю глубже, чем Таро у меня. Ой, глубже, чем игральные карты. У меня привычка такая. Ну, как говорится, со своей колокольни, как вижу, так и смотрю. События через 10 дней, в течение месяца. Угу. Здесь вы можете пойти чему-то обучаться для того, чтобы расширить свои возможности, да. Здесь идет у вас в течение месяца и дальше, и больше рост, развитие, самообразование, получение каких-то знаний. Кстати, в этой сфере на базе этого вы можете попасть в романтическое новое знакомство. Да? Новое знакомство, случайная встреча может состояться, взаимное восхищение или восхищение мужчины вами, да, приятное, радостное общение, которое может перерасти в романтическое знакомство. Связано это может быть со сферой вот личностного роста, обучения, да, там, ну, где, ну, грубо говоря, кто-то учиться не хочет идти, идите в библиотеку, мои хорошие, там можно познакомиться с мужчиной. Так, события через 2 месяца. События через 2 месяца. О, здесь карьерный рост, девочки. Здесь карьерный рост, здесь вы боретесь, здесь вы конкурируете, здесь вы стремитесь к победе, соревнуетесь с кем-то. У кого-то просто прямо тема, связанная с экзаменами, с аттестацией, с переаттестацией, с экзаменами, считай, может быть, вашего ребенка и так далее. И здесь вас ждет за счет духа соперничества, за счет стремления, да, к успеху, вас ждет успех в делах, помощь свыше, получение крупной суммы денег, бонусы, прорыв в карьере и так далее. Ну, а кто-то что-то выиграет, девочки. И вот если вы, допустим, собираетесь участвовать в соревнованиях, или ваш ребенок, да, например, ну, или ваш муж, я не знаю, вдруг он штангу поднимает, да, брат, сват, участвует в каких-то спортивных, собирается через 2 месяца участвовать в спортивных соревнованиях, здесь ждет победа. Ну и последние 2 карты: отдаленное будущее через 4-6 месяцев. Король пиковый. Юридические вопросы. Здесь вас абсолютно точно ждут какие-то юридические вопросы, юридические моменты, аспекты, связанные с казенным домом, с мужчиной, который связан с казенным домом. Здесь могут быть дела, связанные, ну, допустим, штрафы, выписанные, господи, как их, гаишниками, да, гаишниками. Человек в форме, да. Может прийти, допустим, еще оказаться, что вы не заплатили налог на квартиру. Вот взяли и не заплатили, получаете уведомление. Если еще какие-то налоги, допустим, вы оплатить должны, пошевелите все, посмотрите, чтобы никто к вам не мог предъявить никаких претензий. За все ли вы платите, за что должны. Угу. И, кстати говоря, сразу же карта уточняющая вышла. Пугаться не надо. Это не что-то огромное, страшное. Это все-таки документ такой не сильно значительный. И тут можно будет достичь компромиссов. Обо всем можно будет договориться, достичь компромиссов. В какой сфере это все-таки? Угу. Ну, негативная какая-то, негативная составляющая. Может, как пустые хлопоты, понимаете? Как пустые хлопоты, как проблема на ровном месте. Проблема, которая не стоит выеденного яйца. Знаете, такое бывает? Вот, девочки, я тут решила посмотреть свой загранпаспорт. Мечтаю поехать
куда еще возможно поехать, но пока что-то не получается, но тем не менее. И вдруг мне в голову приходит, а ведь, чтобы выехать за границу, срок у твоего загранпаспорта должен оставаться на тот момент, на момент выезда, не меньше, чем полгода. То есть вот здесь могут у вас возникнуть вот такие пустые хлопоты на ровном месте. Все ли вы продумали наперед? То есть вот все то, что вы запланировали, у вас документы выправлены для этого, вот об этом стоит подумать, потому что здесь из-за какой-то или придется похлопотать, да, юридические вопросы порешать, казенные вопросы, из-за какой-то мелочи, из-за какой-то мелочи. И, кстати, да, например, то же самое, если вы, ну, договор какой-то заключаете, тот же самый, там, купли-продажи путевок, да, для поездки на отдых, проверяйте все, проверяйте все аспекты, чтобы вас нигде не могли обмануть. Ну, вот такой получился для вас расклад. Всех вас обнимаю. С вами была Алена. Пока.